Урок 39. Туман. Для включения эффекта тумана следует вызвать диалоговое окно Environment – окружение и, щелкнув на кнопке Add – добавить, выбрать из списка эффектов пункт Fog – туман. В результате возникнет еще один свиток Fog Parameters – параметры тумана. Fog – туман задает цвет тумана параметром Color, а также может использовать текстурные карты как источник цвета и прозрачности. Соответственно, Environment Color Map – карта цвета и Environment Opacity Map – карта непрозрачности. Для включения режима затуманивания заднего плана предназначен флажок Fog Background – туман фона. А выбор типа тумана осуществляется переключателем Type и может быть стандарт – стандартным или Layered – слоистым. Стандартный выбирает режим изменения тумана от Near – ближайшая граница, до Far – дальняя граница, двух параметров, задаваемых для камеры. При включенном флажке Exponential график этих изменений криволинейный, а при выключенном – прямолинейный. Layered – слоистый – настраивает параметры слоистого тумана при соответствующем положении переключателя Type. Для отображения эффекта тумана необходимо при визуализации сцены включить флажок Atmospherics – атмосферные эффекты. В диалоговом окне Render Scene – визуализировать сцену.